Ну, вот это день готов, понимаю, высокая кухня. Ага, отличный шеф-повар тут у вас. Ешьте давайте, хватит болтать, болтуны какие-то негатые. А чего такого-то? А ты доедать не будешь? А то я съем, если что. О моем доедать не надо, я сам прекрасно справляюсь. Антибиотик просто, как всегда, еще свое не доел, а уже хочет доесть чужое. Да, я тоже не против чужое доедать. Вот я у тебя, например, продегустирую сейчас. Я тоже хочу у маленького продегустировать. А что это тут у нас такое? Вы у себя еще не додегустировали, ребята. А я хочу у тебя попробовать, вдруг вкуснее. Не надо, спасибо, я сам прекрасно все доем без твоей дегустации. Ну дай я хоть кусочек попробую. Отстань, антибиот. Какой же ты зануда маленький бываешь, это просто какая-то жуть. Ребята, вы молоко пробовали? Нет, а что там с молоком? Молоко козье, натуральное, свое. А ты чего не доел? Ты же говоришь, не надо помогать. А я молоко пью, а что ты хотел, братец? Да ничего, я так, я пошел. Так, моя еда на месте. Очень вкусно, спасибо. Еще поесть, или уже хватит, поем еще. А ты точно доешь? Доем. Ну ладно, если что, смотри, я помогу. Кстати, согласен, очень вкусно, спасибо. Особенно молочко, просто шик. Пока никто не видит. Ну ты офигел, ты сказал, что ты пошел. Ладно, ешь, я не жадный. Просто ты уже наелся, а я еще не наелся, поэтому я подумал, что ты будешь не против. Да и не против, да и дай, брат. Без культуры, ходят по столу. О, кошачий бог, с кем я живу? Почему нельзя быть как люди, сидеть на стуле и есть аккуратно? Чейз, тебе тоже надоело, что маленький постоянно из себя строит интеллигента? А я не считаю, что котам положена какая-то интеллигентность. Это все гены, он же мейнфилд. Да, не деревенский он кот. Ладно, теперь я точно пошел. Интеллигентным можно оставаться и в деревне. Знаете поговорку? Про то, что даже переехав в город, деревню из головы не выведешь? Да, это про тебя, Чейзи. Ну-ну, маленький, ну-ну. Я самый интеллигентный кот. Да, мы помним. А что, я не понял, ты что-то против имеешь? О, ты надоел нудить. Вот и все. Обыграл котиков, пусть уходит, мне больше достанется. Так что тут у нас еще? Пойдем посмотрим, что там осталось у антибиотика. Еще немного тут осталось, не доели. Что бы мне тут продегустировать? О, кошачий бог, пусть день котов будет каждый день. И будет нам всем счастье, господа. Обхитрил обиженных. Маленький ходит помогать по хозяйству всегда. Я настоящий деревенский кот. Это они дураки, ничего не понимают. И в дождь, и в снег. Маленький пришел посмотреть закат. Интеллигенция. Пойдем домой, пока дождь не начался. Я залез. Разве я не деревенский кот? У меня просто прекрасный характер. Со мной хвостом любую погоду. А через антибиотик только и могут что пожрать и поболтать. Тоже мне коты. Если ты не редиска, поставь лайк, нажми подписку и оставь свой комментарий.